Мы вам расскажем сказку, а может и не сказку, а может это правда, но вам, друзья, решать. Мы попали с вами в лес, полный дива и чудес, и давным-давно когда-то был чистейшим он, ребята, а теперь хаос в нем живет, всем покоя не дает. Лес стал грязный и противный, мрачный, дряхлый, негативный. По данным сайта Удинфо, на каждого жителя Удмуртии приходится более 100 килограмм выброса загрязняющих веществ. Ворон полетел в тот лес, и во все дела он влез. Что ты делаешь, косой? Ты с ума сошел? Постой! Что ты куришь? Вот чудак! Не пойму тебя никак. Сигаретный дым, а травы еще так. Деготь, сажа, синильная кислота. Ты не только дым пускаешь, весь наш лес ты отравляешь. По мнению испанских ученых, сигаретный дым загрязняет воздух в десятки раз сильнее, чем автомобильные выхлопы. Делом ты займись, со зверьем объединись. Вы патруль свой создадите, вместе хаос прогоните. Прав ты, ворон, как всегда, ведь кругом у нас беда. Надо нам объединиться и на славу потрудиться. Обчих, обчих, стой, лисица, погоди, разводить пыль не спеши. В тяжелой грязной пыли той микробов куча, целый рой. Они природу атакуют, дышать мешают, наше здоровье штурмуют. По данным, полученным в ходе нашего исследования, самым пыльным кабинетом оказалась библиотека. Чтобы снизить количество пыли, нужно носить сменную обувь, чаще проводить влажную уборку, проветривать классы, сажать больше комнатных растений. Прав ты, заяц, как всегда. Да, кругом у нас беда. Надо нам объединиться и на славу потрудиться. Что творишь ты здесь, медведь? Озверел совсем ты ведь. Что деревья обижаешь? Больно им, не замечаешь? Чистый свежий кислород трава и лес нам дает. Одно дерево производит около 113 килограммов кислорода в год. В течение своей жизни одно дерево способно поглотить 1 тонну углекислого. Правы вы, ну как всегда, ведь кругом у нас беда. Стану с вами я дружить, хаос можем мы изжить. Что ты, серый, развел жар? Разве нужен нам пожар? Ой-ой-ой, ну и запах, ну дымок, нужен свежего воздуха глоток. Дым тут очень ядовит, всем кругом в лесу вредит. Звери крепко подружились, мирно жить договорились. Всех животных пригласили, дружно пламя погасили. Сигареты, пыль убрали и деревья поднимали. Хаос это увидал и от страха убежал. Стал опять здоровым лес, полный сказок и чудес. Берегите вы природу, воду, почву, лес и воду. Было, не было ли это? Не найти сейчас ответа. Мы показали сказку, а может и не сказку, а может это правда, но вам, друзья, решать.